Уважаемые коллеги, мы рады вас видеть этим не совсем знойным и не совсем солнечным августовским утром. Так сложилось обстоятельство, что для многих образовательных организаций наступил черный август. В них проводятся масштабные проверки, поэтому часть наших участников сегодняшнего мероприятия на них задействована. Но несмотря на такие условия, в таком несколько, я бы даже сказал, ближе к такому камерному формату, мы проводим наши мероприятия. Повышение квалификации действующих экспертов, а также специалистов, которые хотят стать действующими экспертами по контролю и надзору, связано прежде всего с усвоением актуальных компетенций, актуально-практических компетенций, которые непосредственно задействованы при проведении проверки предприятий в рамках контроля и надзора, как в рамках обычных документальных проверок, так и выездных проверок, связанных уже с более детальным изучением локальной, нормативной и распределительной базы организации, так и, что называется, осмотр на месте, если перефразировать известного русского фантаста Станислава Лема, одно из его самых известных произведений. Какая специфическая цель и задача, чему посвящена наша образовательная программа? Цель программы состоит в первую очередь в формировании готовности у экспертов проводить проверку организации, осуществляющих образовательную деятельность в рамках контрольно-надзорных полномочий Роскомнадзора. Не секрет, что 273 ФЗ во многом рамочно определял деятельность Роскомнадзора и других контрольных органов, и за последний год, даже за последние полгода, произошли достаточно серьезные изменения и на федеральном уровне, на федеральной базе. И эти же изменения породили, в свою очередь, такой масштабный процесс реформирования ведомственных приказов, ну и, соответственно, всей той подзаконной базы нормативных правовых актов. По некоторым областям деятельности, связанным с организацией образовательной деятельности в сетевой форме или при помощи электронного обучения дистанционных образовательных технологий, что называется, не сложилась правоприменительная практика до сих пор. То есть многие образовательные организации, которые на словах говорят об использовании электронного обучения дистанционных образовательных технологий и даже по сетевой форме, а насколько известно, уже есть организации, которые подались на государственную аккредитацию по сетевой форме. Не все, к сожалению, понимают, что необходимо указывать при подаче документов, как бы государственной аккредитации, и, соответственно, не представляют, что им будет ждать, когда они будут входить на уровень проверки в рамках контрольно-надзорной деятельности. Итак, основные задачи нашей образовательной программы – это получение комплексных систематизированных знаний именно по проведению проверок в рамках государственного контроля и надзора в сфере образования, обновление знаний по актуальным нормативным правовым актам, которые регулируют деятельность организации, ну и, соответственно, усвоение тех компетенций, связанных с правоприменительной практикой в рамках проверок в рамках государственного контроля и надзора. И что самое интересное, это получение практических навыков в части организации и проведения проверок. Какие темы мы будем рассматривать в рамках нашего курса? Эти темы сформулированы такими крупными блоками, каждый из них является во многом достаточно самодостаточным. И самое главное, некоторые из них отражают те самые инновации нововведения, которые произошли в нормативной правовой базе, а некоторые из них носят скорее такой характер, ориентированный на ближайшее будущее, когда и локальная нормативная база образовательных организаций, и правоприменительная практика выйдут на такой уровень соответствия, что называется, который позволит реализовывать образовательную деятельность. Насчет черного августа, не очень точно. В рамках нашего курса будут рассмотрены следующие темы. Государственный контроль и надзор в сфере образования как условие обеспечения качественного профессионального образования в сфере требований федерального закона об образовании в Российской Федерации. Следующий подпункт – это лицензионный контроль в сфере образования, ну и, соответственно, два основных больших раздела. Федеральный государственный контроль в сфере образования,
федеральный государственный надзор в сфере образования и федеральный государственный контроль качества образования. Отдельными темами мы рассматриваем следующие позиции. Это механизм учета результатов общественной организации, профессиональной общественной аккредитации при осуществлении контрольно-надзорной деятельности в сфере образования, особенности мероприятий контроля и надзора в отношении образовательных программ, реализуемых при помощи электронного обучения, а также в сетевой форме, мониторинг системы высшего образования в части выявления нарушений законодательства и требований ВУЗ, конфликтные ситуации в контрольно-надзорной деятельности и отдельный блок, связанный с коррупцией, ответственность за коррупционные правонарушения в сфере образования. Теперь несколько малых деятельностей. Часть материалов положенного доступна и изучена в рамках дистанционной части курсов. Оставшиеся темы мы будем рассматривать каждый день порционно, небольшими порциями, с 17 по 20 августа. В программе, естественно, возможны изменения, но, тем не менее, мы будем придерживаться некого общего графика. 21 августа у нас будет итоговая аттестация. По итогам аттестации вам будет выдано удостоверение по прохождении данных курсов. Что касается формы итоговой аттестации, она во многом приближена к так называемому аттестационному или квалификационному экзамену. Это тестовый вопрос на знание нормативной правовой базы и изменений действующих нормативных правовых актов. Что касается нашей текущей программы. Сегодня мы будем рассматривать общие подходы к процедуре государственного контроля и надзора в свете действующего законодательства и недавних изменений. Сегодня мы рассмотрим роль эксперта в рамках контрольно-надзорной деятельности, а также познакомимся с принципиально новой темой, связанной с аттестацией экспертов по контролю и надзору, с нововведениями и новыми изменениями нормативной правовой базы. Затем у нас с 11:30 до 12:00 перерыв, кофе-брейк, кофе-пауза. 12:00-15:00 смежная тема. Это участие в конференции формирование системы аккредитации экспертов и экспертных организаций, привлекаемых для оценки качества образования и сертификации профессиональных квалификаций. Это, с одной стороны, самостоятельное направление развития механизмов гарантии качества образования в современной России, а с другой стороны, один из элементов, один из источников информации, который может использовать государство, а значит и контролирующие органы, для того, чтобы иметь более комплексное, детальное и объективное представление о деятельности образовательной организации по определенным образовательным программам. Ну и, соответственно, на завтра я позволю себе пригласить нашу примерную программу. Это ответственность за коррупционные правонарушения в сфере образования, мониторинг системы высшего образования в части выявления нарушений законодательства и требований ВУЗ. Завтра мы начинаем работу тоже с 10 годами. Ну и, соответственно, завтра также мы озвучим основные новые направления в сфере контроля и надзора. Это механизм учета результатов общественной, профессиональной общественной аккредитации при осуществлении контроля и надзорной деятельности. И вам будет представлена технология ПАУК. Это специальная программа совокупность методов, которая позволяет проверять сайты образовательных организаций на соблюдение требований законодательства. Причем во многом позволяет это осуществлять в автоматическом режиме. И в результате эксперты, ознакомившись с результатами данной проверки, могут уже, что называется, иметь хотя бы приближенное представление, где, в каких направлениях нужно копать, чтобы найти действительно имеющиеся нарушения. Часть работы эксперта, вот та самая черновая, ну, скажем так, связанная с просмотром большого количества информации, отсюда и нагрузкой на зрение, утраты здоровья, она переложена теперь на компьютер. Естественно, данная система будет и далее совершенствоваться, но тем не менее наши коллеги расскажут вам об основных принципах ее деятельности и приведут практически пример. 19 августа. В рамках нашей деятельности мы познакомимся с опытом имеющихся экспертов, у которых достаточно большая правоприменительная практика, которые работают по проверкам Рособорнадзора,
скажем так, по самым сложным и важным направлениям. В частности, такая тематика выступления – это практические советы по осуществлению экспертной деятельности в рамках процедур федерального государственного контроля качества образования. Также у нас предусмотрена практика по деятельности федерального государственного контроля качества образования. Ну и, соответственно, мы рассмотрим такую же практическую сферу деятельности, связанную с выступлениями, решением практических примеров и заданий, в том числе в отношении такой темы, как федеральный государственный надзор в сфере образования. 20 августа у нас будет таким днем, посвященным во многом технологической составляющей контрольно-надзорной деятельности, в частности, проведения проверок. У нас запланировано выступление технологические приемы и методы урегулирования спорных вопросов при осуществлении контрольно-надзорных мероприятий. На это же время, после перерыва, запланировано выступление по теме особенностей контроля в скобках надзора в отношении электронного обучения и сетевой формы реализации образовательных программ. Соответственно, 21 августа у нас с утра начинается итоговая аттестация, то самое тестирование, перерыв, кофе-брейк, ответы на вопросы, подведение итогов, ну и вручение документов о повышении квалификации. Сейчас на данном уровне по организационной части уже какие-то вопросы появились. Что-то нужно уточнить по времени, по нашему текущему распорядку. Я так понял, что у нас программа уже в целом утряслась. Каких фундаментальных изменений, так сказать, ни по структуре, ни по составному точке. Очень хорошо. Если вопросов нет, позвольте перейти к следующему выступлению, к следующей презентации. Уважаемые коллеги, федеральный, как я уже говорил ранее, федеральный закон об образовании был принят Государственной Думой, подписан президентом, утвержден в Федеральном собрании, но, несмотря на то, что такой достаточно масштабный и фундаментальный документ был принят в такие предельно сжатые сроки и разработан профессиональным коллективом разработчиков, сама жизнь диктует необходимость внесения корректив и изменений, которые уточняет, детализирует и конкретизирует отдельные аспекты образовательного ведения образовательной деятельности и, соответственно, прямым образом сказывается на тех процедурах, на тех полномочиях уполномоченных органов власти на осуществление контроля и надзора в сфере образования. Одно из базовых изменений федеральный закон, так называемый 500-й закон 31.12.2014 года о внесении изменений в отдельные законодательные акты Российской Федерации. Несмотря на достаточно такую сложную языковыристую юридическую формулировку данных изменений, мы можем сказать, что основная цель данного федерального акта была связана с повышением именно эффективности мер, применяемых в рамках контроля надзора. Не секрет, что государство взяло установку, и это видно и в системе образования, и в банковской, например, сфере, на оздоровление текущего рынка образовательных услуг, с одной стороны, и финансового рынка, если использовать такое. И, соответственно, органы государственной власти получают дополнительные, вполне серьезные полномочия для того, чтобы вот из этой группы выводить образовательные организации, которые не соответствуют минимальным стандартам, ну и деятельность которых, как правило, связана с достаточно серьезными правонарушениями и поступлением достаточно большого количества жалоб лиц, получающих образовательные услуги, обучающихся, ну и, соответственно, в некоторых случаях их родителей. Итак, какие основные специфические изменения? Исключена процедура повторной государственной аккредитации образовательной деятельности для тех организаций, которые были реорганизованы в форме присоединения или слияния. И что самое главное, например, для образовательных организаций и не менее важно в отношении полномочий Рособорнадзора, принятые поправки дают возможность в случае действительного выявления нарушений воздействовать непосредственно на образовательную организацию путем представления действий и последующей лишения государственной аккредитации, а не только лицензии, как это было до 2014 года.
Существенно повышается ответственность образовательной организации за реализацию качественного образования и, соответственно, появляется возможность эффективного действия на нарушение в случае несоблюдения федеральных государственных образовательных стандартов, а также действующей нормативной базы. И, соответственно, возрастает цена, риск ошибки при осуществлении контрольно-надзорной деятельности. И именно отсюда, из этого пункта, мы выводим информацию о том, что фактически это означает повышение требований к экспертам, которые осуществляют контрольно-надзорную деятельность, и активная антикоррупционная практика, которая должна сопровождать эту деятельность. То есть, с одной стороны, повышение ответственности, с одной стороны, увеличение полномочий, но с другой стороны, государство предполагает как на законодательном уровне, так и на организационно-методическом уровне повышение требований к людям, которые осуществляют контрольно-надзорную деятельность. В первую очередь, к экспертам. Классически, или так исторически сложилось, что к полномочиям федеральных органов государственной власти в сфере образования относятся три основных блока деятельности. Это лицензирование образовательной деятельности, государственная аккредитация образовательной деятельности, государственный контроль, в скобочках надзор в сфере образования. Вот эта триада, она является более или менее незыблемой, хотя могу сказать прямо следующее, что со стороны достаточно авторитетных деятелей, в том числе из регионов, которые занимаются общественной, профессиональной общественной аккредитацией, очень часто раздаются сведения о том, что государственная аккредитация образовательной деятельности вообще-то устарела. Здесь нужно сказать прямо следующее. Если сегодня мы отменим государственную аккредитацию образовательной деятельности, то завтра они повысят отменить контроль надзор. То есть все это должно быть несколько разумно, все должно быть несколько своевременно и соответствующе. Какие организации касаются данной сферы деятельности? В первую очередь, это организации, которые осуществляют образовательную деятельность по программам высшего образования, какие попадают в сферу федерального государственного контроля и надзора. Это федеральные государственные профессиональные образовательные организации, которые реализуют образовательные программы на уровне СПО, так называемых режимных или секретных сферах. Оборонный заказ, Министерство внутренних дел и иные направления, связанные, например, с обеспечением безопасности, со сферой ядерной энергетики, с высокотехнологичным и энергоемким производством по отдельным специальностям, в отношении которых утверждается специальный перечень на уровне правительства Российской Федерации. Следующий пункт, в отношении которого работают данные эксперты, это российские образовательные организации, которые расположены за пределами территории, собственно, нашей страны. И также образовательные организации созданы в соответствии с международными договорами, которые осуществляют деятельность по российским стандартам. Здесь деятельность пересекается с деятельностью дипломатических представителей и консульских учреждений Российской Федерации. Представительство Российской Федерации на международном уровне, в рамках государственных, межправительственных организаций и действующих международных соглашений. Следующий пункт, который не получилось в развитии, но тем не менее такая возможность существует, это иностранные образовательные организации, которые осуществляют образовательную деятельность по месту нахождения филиалов на территории Российской Федерации. Есть достаточно сложная и серьезная процедура получения данным организациям доступа на уровне Российской Федерации для оказания образовательных услуг. И с учетом существующих тенденций в сфере такой практики завинчивания гаек в отношении неправительственных и некоммерческих организаций, работающих в политической сфере. Следующим политическим шагом со стороны государства можно предположить ужесточение требований законодательства в отношении вообще любых национальных образовательных организаций, которые осуществляют деятельность на территории Российской Федерации. То есть, такая вот политическая составляющая деятельности. Федеральный государственный контроль качества претерпел определенные изменения. На уровне 500 ФЗ были внесены изменения в понятие самого федерального государственного контроля качества. Это деятельность по оценке соответствия содержания и качества подготовки обучающихся по имеющим государственную аккредитацию образовательным программам и связанным с федеральным государственным стандартом. Деятельность, которая осуществляется посредством организации проведения проверок качества образования и принятия по их результатам, предусмотренным действующими законодательными мерами. Следует отметить, что изменилась сама процедура и последовательность действий при исполнении образовательной организации предписания органа по контролю и надзору. Если данное предписание не было исполнено, орган не только возбуждает дело в
правонарушений и запрещает, соответственно, прием данную организацию полностью или частично по направлению подготовки. Ну и выдает повторное предписание о устранении ранее выявленного нарушения. Срок исполнения данного повторного предписания в 2 раза меньше, не может превышать 3 месяца. Как было раньше, если орган по контролю и надзору в сфере образования вновь выдает предписание об устранении выявленного нарушения только в случае вынесения судом решения о привлечении организации либо должностных лиц органа или организации, органа власти или образовательной организации административной ответственности за неисполнение установленного срока предписания. Но сейчас такая процедура, связанная со взаимодействием с судом, была исключена. С одной стороны, ситуация упростилась, с другой стороны, возросла ответственность. Поэтому в новой редакции предусматривается иная процедура выдачи повторного предписания. Устанавливается новый порядок действий и последствия проверки результатов выдачи повторного предписания. Орган власти или образовательная организация должны уведомить об устранении правонарушения до истечения срока исполнения. Орган по контролю и надзору обязан в течение 30 дней проверить устранение. Прием в организацию возобновляется по решению органов контроля и надзора со дня, следующего за днем подписания, устанавливающего факт исполнения выданного повторного предписания, или со дня, следующего за днем вступления в законную силу судебного акта в случае с правового спора. В случае отсутствия оснований для возобновления приема в организацию, орган по контролю и надзору приостанавливает действие лицензии на осуществление образовательной деятельности полностью или частично по направлению и обращается в суд с заявлением об аннулировании такой лицензии. В случае вынесения судом решения о привлечении организации или должностных лиц этой организации к административной ответственности за неисполнение установленного срока предписания и в случае неустранения нарушений требований законодательства, установленных сроком, действие лицензии на осуществление образовательной деятельности приостанавливается до дня вступления в законную силу решения суда. Следует отметить также тот факт, что проверочные мероприятия могут проводиться не только в отношении образовательных организаций, но и в отношении региональных, собственных местных органов власти. В случае внесения судом решения о привлечении органов государственной власти субъектов Российской Федерации или органов местного самоуправления непосредственно должностных лиц этих органов административной ответственности за невыполнение предписаний, орган по контролю и надзору вправе направить вышестоящий орган государственной власти субъекта Российской Федерации или орган местного самоуправления предложение о рассмотрении вопроса об отстранении от должности соответствующего руководителя образовательной организации и органа местной власти, уполномоченного на работу в сфере образования. Таким образом, полномочия Рособорнадзора существенно расширены, упрощены ряд процедур, но, еще раз повторюсь, в 3-й раз возросла цена риска, возросла цена ошибки, которую можно осуществить экспертом. И именно отсюда мы вынуждены констатировать тот факт, что требования к экспертам, участвующим в проведении контрольно-надзорных мероприятий, существенным образом возросли. Итак, федеральный закон ПТС номер 500 ФЗ привел к следующим масштабным изменениям. Если раньше была многоэтапная процедура приостановления и лишения организации государственной реабилитации, которая включала судебные решения, которые могли длиться не один год, скажем так, и приобретать достаточно запутанные и сложные толки противоречий, то сейчас число процедур сокращается. Уже в случае выявления несоответствия содержания качества подготовки обучающихся в отношении ВУЗ, Рособорнадзор может приостанавливать деятельность государственной организации полностью или частично, вплоть до тех времен, когда будет установлено устранение данных нарушений. И в том случае, если установленный срок организации не устранил выявленные нарушения, органы по контролю и надзору лишают организации государственной организации полностью или частично в отношении отдельных профессий, специальностей или направлений подготовки. Вместе с тем, контрольно-надзорная деятельность с точки зрения организации методики не претерпела существенных изменений. По-прежнему существуют плановые проверки, формирующиеся на основе ежегодного плана, по-прежнему формируются плановые проверки при наличии
две формы проверок. Это выездная проверка и документальная проверка. Следует также отметить тот факт, что органы государственного контроля и надзора при организации своей деятельности, при осуществлении функций государственного контроля и надзора могут привлекать не только отдельных экспертов, но и экспертные организации к проведению мероприятий по контролю для оценки соответствия осуществляемых юридическими лицами деятельности или действий, в кавычках, бездействий, приводимых к реализации их товаров, в данном случае выполнения работы или оказываемых образовательных услуг, в соответствии с действующим законодательством. Здесь напомню, что деятельность образовательных организаций частично пересекается и в определенной мере регулируется другим федеральным законом, связанным с законом о защите прав юридических лиц и индивидуальных предпринимателей при осуществлении государственного контроля, надзора и муниципального контроля. Какие основные виды деятельности в рамках контрольно-надзорной деятельности? В рамках государственного надзора проводятся следующие виды деятельности. Это анализ и экспертиза документов и материалов, характеризующих деятельность организации. В первую очередь сюда входят нормативные акты, локальные и индивидуальные правовые акты, распорядительные документы по вопросам подлежащим проверке. Это осуществляется при проведении документальных и выездных проверок. Следующая позиция – это анализ соблюдения законодательства Российской Федерации в области образования при осуществлении образовательного процесса. Поскольку здесь имеется в виду образовательный процесс, как правило, этот вид деятельности связан с проведением выездных проверок. Следующая позиция – это анализ наличия достоверности информации, размещенной организацией на ее официальном сайте в сети интернет, а также иными способами в соответствии с требованиями законодательства Российской Федерации, как при проведении документальных, так и выездных проверок. Напомню, что сегодня в рамках нашего обучения вам будет представлена информация, связанная с автоматическим способом анализа сайтов образовательных организаций, который, в свою очередь, позволит экспертам существенным образом упростить процедуру анализа и использовать ее результаты для формирования экспертных заключений. Основные мероприятия при проведении федерального государственного надзора в сфере образования. В первую очередь, это анализ соответствия локальных нормативных актов образовательных организаций требованиям законодательства Российской Федерации. Во вторую очередь, это экспертиза распорядительных актов образовательной организации для соответствия требованиям законодательства, а также экспертиза устава организации и иных локальных нормативных актов организации. Ну и, соответственно, анализ наличия и достоверности соответствующей информации на официальном сайте образовательной организации. При осуществлении государственного контроля качества образования проводится следующие действия. Анализ и экспертиза документов и материалов, характеризующих деятельность организации. В первую очередь, это средства обеспечения образовательного процесса по вопросам подлежащей проверке, в том числе учебно-методическая документация, учебно-методическая литература, библиотечные информационные ресурсы, а также справочная информация, другая информация, которая должна соответствовать, которая должна быть составляющей учебного процесса. Это осуществляется как при проведении документальных, так и при проведении выездных проверок. Также осуществляется анализ использованных в образовательном процессе объектов, необходимых для осуществления образовательной деятельности. Это здания, строения, сооружения, полигоны, лаборатории и иные объекты, которые задействованы в образовательном процессе. В том числе библиотечные ресурсы, электронные ресурсы, справочные ресурсы. Также осуществляется экспертиза качества освоения обучающихся образовательных программ при проведении выездных проверок, анализ результатов текущего контроля успеваемости и промежуточной аттестации обучающихся, изучение материалов итоговой аттестации выпускников организации при проведении документальных и выездных проверок. Федеральное государственное контроль качества исходит из того, что качество образования – это комплексная характеристика, которая характеризует не только конечный продукт, но и сам процесс, приводящий к созданию данного продукта. Это комплексная характеристика, которая связана с познавательной деятельностью и подготовкой обучающихся, которая выражает степень соответствия федеральным государственным стандартам, образовательным стандартам, федеральным государственным требованиям и потребностям физического и юридического лица, в интересах которых осуществляется образовательная деятельность, в том числе и степень достижения планируемых результатов освоения образовательной программы. Федеральные государственные стандарты, образовательные стандарты и федеральные государственные требования обеспечивают, с одной стороны, политические требования, единство образовательной
а соответственно культурного, языкового, политического и правового пространства Российской Федерации, преемственность основных образовательных программ по уровню, вариативность содержания образовательных программ, соответствующих уровню образования, возможность формирования образовательных программ различного уровня сложности и направленности с учетом образовательных потребностей и способностей обучающихся. А также они содержат минимальные государственные гарантии уровня и качества образования на основе единства образовательных требований к условиям реализации основных образовательных программ и к результатам их освоения. Федеральные государства, которые качество образования с федеральными государственными образовательными стандартами, которые можно группировать в три основных блока по требованиям. Это требования к структуре основных образовательных программ, в том числе к соотношению обязательной части основной образовательной программы и части формирования участниками образовательных отношений в вариативной форме. Ну и, соответственно, требования к объему структурных элементов образовательных программ. Следующий, не менее важный блок, это требования к условиям реализации основных образовательных программ, в том числе кадровым, финансовым, материально-техническим, организационным и иным условиям. Ну и третий блок – это требования к результатам освоения основных образовательных программ, тем самым минимальным результатам, которые позволяют свидетельствовать об эффективности выполнения образовательных программ, заводов изначальных подходов и требований. Федеральное государственное качество образования предполагает, что при осуществлении государственной функции проводится анализ и экспертиза всех документов и материалов, характеризующих деятельность организации, анализ используемых в образовательном процессе объектов, необходимых для осуществления образовательной деятельности, осуществляется экспертиза качества освоения обучающихся образовательных программ, а также проводится анализ текущей контроля успеваемости и промежуточной аттестации обучающихся. Следует также отметить, что Рособорнадзор для того, чтобы, с одной стороны, подстегнуть, повысить мотивацию и повысить квалификацию экспертов, использует такой достаточно распространенный организационно-управленческий прием, называемый профрашинг-муравейник. И в данном случае, некоторое время тому назад, в качестве такого пробного пилотного шара, Рособорнадзор провел аттестацию экспертов в соответствии с новой процедурой и в соответствии с новыми нормативно-правовыми актами. Была применена новая технология оценки методики экзамена, которые обеспечили достаточно строгий отбор по отношению к гражданам, которые претендовали на ответственную и важную позицию экспертов по надзору в сфере образования. В рамках данной деятельности в аттестации приняли участие 22 претендента. Вот сейчас точно на вскидку не помню, какая информация, по-моему, 14 прошли, если не ошибаюсь. Было 22 претендента, из них только 14 прошли. Такой достаточно строгий и жесткий фильтр. Эти специалисты будут принимать участие в инспекционных мероприятиях. Ну и, соответственно, немножко подробнее о самой процедуре экзамена расскажут мои коллеги. Я остановлюсь только на том, что экзамен на звание эксперта был комбинирован. Это письменная часть, устная часть, тестирование, ответ на кейс, письменные задания, ну и устные выступления. И почему этот экзамен назвали ЕГЭ для контролера? Потому что в ходе проведения данной аттестации не допускалось использование какой-либо справочной, специальной литературы, письменных заметок, средств мобильной связи или средств хранения и доступа к информации. Предполагается, что подобное мероприятие будет проводиться не реже, чем раз в квартал. Принять в них участие могут все желающие граждане, которые соответствуют установленным законодательством критериям. Таким образом, происходит ротация пула экспертов, которая, с одной стороны, находится в таком достаточно повышенном тонусе, потому что, чтобы пройти данные испытания, мало знания только нормативно-правовой базы. Нужна еще и правоприменительная практика, но и самое главное – это умение построить правильное отношение с экзаменатором, поскольку здесь фактически моделируется та самая психологическая часть, связанная с контрольно-надзорной деятельностью, связанная с проведением проверок и иных мероприятий. Большое спасибо за внимание. Я надеюсь, что в ходе выступления появились вопросы, а может быть какие-то комментарии, предложения и уточнения. Пожалуйста.
аккредитации. Срок ваших свидетельств действует до того момента, до той даты, которая указана в вашем документе. То есть это там 17, 18, 19, да, соответственно, года. У тех экспертов, у которых заканчивается срок аккредитации, в этом году ни одного эксперта из действующего реестра срок не заканчивается, заканчивается только в 2016 году, в феврале и дальше, в следующем месяце. У тех экспертов, у которых в следующем году заканчивается срок аккредитации эксперта, им нужно будет пройти переаттестацию по вот этим новым правилам. То есть те, у кого заканчивается в начале следующего года, и кто хочет заранее пройти, он проходит уже по новым принципам, а также тот, кто хочет вновь вступить в какую-то сферу. Ну, а те, кто прошел переаттестацию до момента вступления в силу этих изменений в законодательстве, могут быть спокойными. Весь тот срок, который они указывают в документах, они будут оставаться полноправными экспертами. Наша задача отслеживать срок. Да, вам нужно просто смотреть, когда у вас срок, и желательно как минимум за квартал, поскольку Роспотребнадзор будет проводить как минимум раз в квартал, но бывают, допустим, случаи каждый